На следующем этапе реализации проекта были осуществлены следующие работы. После отгрузки топки со склада, топка была доставлена заказчику и поставлена в рабочее положение. Топка подключалась к предустановленной гильзе из нержавеющих материалов диаметром 200 производства нашей компании «Чистоград ПМК». Все стыки дымохода были промазаны термостойким герметиком. Окончанием дымохода был установлен ветрозащитный дефлектор. После установки топки в рабочее положение по уровню было выполнено подключение центрального подвода воздуха с помощью гофротрубы. Плюс ко всему в стене была заложена жесткая нержавеющая гильза. Для притока воздуха со стороны фасада была установлена нержавеющая решетка с защитой от насекомых и попадания атмосферных осадков. Следующим этапом по эскизам заказчика была смонтирована термокамера из инновационного немецкого материала силикат кальция, гипоаллергенного. Все поверхности термокамеры были обработаны термостойким грунтом силкакон. Все стыки листов были проклеены также специальным термостойким клеем. В верхней части термокамеры была смонтирована вентиляционная решетка-туннель производства компании «Кратки» для разгрузки термокамеры. Перед финишной зашивкой термокамеры производится пробная протопка каминной вставки для проверки ее работоспособности и герметичности. Все работы по монтажу топки производятся нашим надежным партнером компании «Огонь Про» в лице Дмитрия Ионкина.